Всем привет, друзья! Меня зовут Аня, и сегодня я хотела бы познакомить вас с еще одной игрой за авторством Штефана Фельда под названием «Костер». Игра недаром так называется, потому что целью игры будет как раз-таки зажечь священные костры и вернуть свет в пустыню. Так что перед нами достаточно сложная задача – найти этих жриц, расположить их к себе и сделать так, чтобы свет вернулся в города и рассеялась тьма. Давайте же посмотрим, что эта игра из себя представляет. Мама, не плей! Пуньк, пуньк. Я позволю себе упустить все подробности подготовки к игре, так как вы с ними все равно ознакомитесь в правилах игры, если решитесь на ее приобретение. Однако об основных компонентах, расположенных на игровом столе, умолчать нельзя. В центре стола мы видим игровое поле, на котором расположены следующие элементы. Карты гномов – это старейшины и мастера. Первые будут помогать нам в самих действиях и давать какие-то бонусы. Мастера же будут давать победные очки. Здесь у нас расположены жетоны порталов, 4 в открытую и остальные лицом вниз. В центре расположен великий костер, а возле него расположены порталы, которые мы будем с вами забирать и располагать возле своего личного планшета. И количество этих порталов при подготовке к игре зависит от количества игроков. Далее у нас есть 5 нейтральных послушников. По краю игрового поля, а точнее по краю половинки поля, у нас идет трек для подсчета победных очков и по одному жетону каждого игрока. Если вдруг мы перевалим за полтинник, то имеются соответствующие жетоны. На пристани игроки располагают по одному кораблю соответствующего цвета. И далее у нас с вами имеются острова, где расположены различные жрицы и жетоны с заданиями. При этом последние бывают 3 типов. Это синие, красные и желтые. Сейчас я их перечислила в порядке возрастания сложности выполнения заданий, а также количество победных очков, которые мы можем получить при их выполнении. Помимо общего игрового поля, у каждого игрока имеется личный планшет. Первый игрок рядом со своим планшетом кладет еще вот такой жетончик, который показывает, что именно он будет ходить первый. У всех остальных этот жетон выглядит следующим образом. На личном планшете имеется стартовый портал с одной жрицей соответствующего цвета, послушники, которые располагаются на соответствующих местах. В центре личного планшета имеется область судьбы, и в самом начале мы уже располагаем одну плашечку, выбранную на свой вкус, и получаем соответствующие жетоны. Кроме того, 2 джокера и по одному ресурсу каждого типа. Также каждый игрок берет себе вот такой большой жетон, он же подсказка по действиям. И здесь у нас еще расположены жетоны судьбы. О том, как ими пользоваться и что вот это за жетончики такие, я расскажу чуть позже. И наконец-таки каждому игроку дается памятка, где написано, как считать победные очки в конце игры. Ну и, конечно же, в игре имеются жетоны действий, о которых я расскажу чуточку позже, и ресурсов. Это мандрагора, фрукты, травы, цветы, ракушки и золото. Золото здесь является джокером. Кстати, сразу скажу, что если вам не хватает какого-то ресурса, его всегда можно заменить либо золотом, либо 2 другими ресурсами. То же самое касается и жетонов действий. Есть вариант джокерного жетона, но если вдруг у вас его нет, а какое-то действие позарез нужно, вы можете потратить 2 любых жетона, чтобы превратить его в нужный вам и выполнить соответствующее действие. Как я уже сказала выше, нашей целью будет отплыть в острова, набрать определенных заданий, так как впоследствии они превратятся в костры, и сделать так, чтобы жрицы за нами последовали и потом пробудили этот вечный костер. Игроки совершают действия по очереди, и в свой ход каждый может совершить одно из 3 доступных вариантов действий. Первое, самое простое, наверное, это получить жетоны действий, расположив жетон судьбы на своем личном планшете в так называемой области судьбы.
Первый вариант действия очень простой. Его можно выполнить в тот момент, когда у игрока имеется всего лишь один жетон действия или вообще ни одного. При этом вы берете один из жетонов верхний либо нижний, расположенный в вашей личной зоне, и располагаете его куда угодно на личном планшете. И получаете, соответственно, те жетоны, которые здесь изображены. Однако, если вы расположите жетон таким образом, чтобы соприкасались одинаковые значения, то количество жетонов будет увеличено. И вы получите столько жетонов, чему равна размер данной группы. Например, в данном случае мы получим один жетон жрицы, 2 коричневых жетона и 2 синих. Если, например, следующий жетон мы расположим таким образом, то за одно такое действие мы получим 1 зеленый, 2 красных и 3 синих жетона. Жетоны все у нас расположены в открытую, и вы можете планировать размещение жетонов практически на всю игру вперед. Кроме того, если на этом планшете вы закрываете жетон джокерный либо золото, то вы берете соответствующий ресурс либо жетон себе в личный запас. Второй вариант действия доступен, если у вас есть хотя бы один жетон действий, а лучше несколько. И в зависимости от типа жетона вы можете выполнить одно из этих действий. Итак, какие же действия можно выполнить в этой игре? Пойдем по порядку по этим жетонам. Первый, вот такой коричневый жетон, позволяет нам взять гнома в нашу команду. Это могут быть мастера, которые облегчают нам сами действия в игре и позволяют получить какой-либо бонус. Так, например, вот эта карта позволяет выполнить действие «Выставить жетон судьбы», когда у нас в запасе имеются 3 жетона действия, либо меньше, а не 1, как это трактуется обычными правилами. Как только вы забираете этот жетон, из соответствующей колоды они пополняются новыми. А вот жетон старейшин всего 6, и они одинаковые каждую партию. Эти карты позволяют получить победные очки моментально, как только вы приобрели карту. Так, например, вот эта карта позволяет получить по 1 победному очку за каждый жетон пути, который у вас вот здесь расположен. Либо, например, по 1 победному очку за каждого гнома, который уже имеется на вашем личном пространстве. И так далее. Обратите внимание еще раз, что это моментальное получение бонусов, а не в конце игры. Так вот, для того, чтобы взять тех или иных гномов, нам с вами потребуется потратить жетоны либо ресурсы. А именно, нам нужно с вами будет потратить 2 жетона и ресурс соответствующего типа, указанный на карте, либо 1 жетон и 2 соответствующих ресурса. Например, вот столько мы должны потратить, чтобы приобрести вот эту карту. Следующий вариант действия очень простой, обозначен он вот этим зеленым жетончиком. Это действие позволяет нам взять жетон пути, либо в открытую расположенный, либо взять из стопочки в закрытую. Жетон пути немедленно помещается на ваш личный планшет слева направо, строго в этом порядке. Если вы взяли открытый жетон, то, естественно, тут же выкладывается новый. Если вы взяли в закрытую, то ничего делать больше не нужно. Вы должны потратить 1 зеленый жетон, если берете 1, 2 и 3 портал. Если вы берете 4, 5 и 6, вы должны потратить уже по 2 жетона. Они вот здесь очень мелко, наверное, вам не видно, но обозначены на личном планшете. Так что здесь все подсказочки имеются, и они перед глазами. Также здесь есть напоминалка, что порталы располагаются строго слева направо. Следующий вариант действия – это Великий Костер, который расположен у нас в центре игрового поля. За 1 жетончик вы можете подвинуть костер на 1 ячейку по часовой стрелке, за 2 жетона на 2 и за 3 повернуть его в любую сторону и поставить на любое место. Как только вы решили, куда и как остановился костер, вы получаете то, что здесь написано. А именно, вы берете 2 разных варианта из 3 возможных. А на выбор вам дается какой-либо жетон, какой-либо ресурс и жетон портала. С ресурсом и жетоном все понятно, они просто берутся.
ваш личный запас. А вот порталы вы должны брать строго и располагать их справа налево на своем личном планшете, то есть навстречу пути. Итак, первый портал, вот в нашем случае, мы можем взять именно такой формой и положить его сюда. Второй должен быть именно такой, такой, такой и так далее. И, кстати, обращу ваше внимание, что все 4 планшета, которые имеются в игре, они все разные. И вот можете видеть на втором планшете другие порталы, точнее те же порталы, но расположены в другом порядке. А так как вся информация здесь является открытой, то это, наверное, самое такое конкурентное место в игре, по крайней мере в тех партиях, что я играла, где очень важно наблюдать за тем, куда и как будет двигаться костер, где расположен жетон портала, который нужен именно вам. Так как противник, если он будет внимательно за вами следить, он может просто вовремя поворачивать костер так, как необходимо ему, и вам придется либо тратить очень много жетонов костра, чтобы забирать нужные вам жетоны, либо вообще на это забить, и у вас не будет возможности построить все порталы на личном планшете за игру. Но переходим с вами к следующему действию, а это движение корабля. Все острова между собой связаны морскими путями. Допустим, мы стояли здесь. Так вот, за один жетон корабля вы можете подвинуться на один остров, за 2 на 2, за 3 на 3, ну и так далее. Думаю, логика понятна. Как только мы приплыли на какой-либо остров, мы можем немедленно в этот же ход потратить жетоны заданий, либо жриц, чтобы взять соответствующие к себе на личный планшет. Если мы приплыли к жрицам, то здесь все достаточно просто. Тратим один жетон жрицы и забираем ее себе на личный планшет. Единственное, что у вас не должно быть жрицы того же цвета. Всего, как вы видите, одна жрица вашего цвета и еще 4 других цветов, расположенные на разных островах. То есть суммарно у вас может быть 5 жриц на планшете. Зачем нужны эти жрицы? Это еще один вариант действия. Вы можете сбросить сколько хотите жетонов жрицы, чтобы подвинуть их вперед на своем личном планшете. Ну, допустим, они у нас стояли вот так. Я трачу один жетон жрицы и двигаю эту вперед и эту вперед. Если жрица останавливается на жетоне пути, то она получает тот ресурс, который здесь изображен. То есть в моем случае 2 жрицы подвигалась, и я получу 1 ракушку и 1 золото. Если бы я потратила, стояли они у нас вот так, 2 жетона жрицы, то могла бы шагнуть так и получить 1 ракушку и 1 цветок. То есть количество жетонов показывает, на сколько клеток может подвинуться каждая жрица. Можно, разумеется, подвинуться на меньшее количество делений, нежели нам доступно. Однако, если у вас уже построен соответствующий портал, а здесь имеется какой-либо костер, что это такое, расскажу чуть позже, то жрица может шагать не просто по пути вперед, она может через портал перенестись к костру и занять это место. Оно принесет победные очки вам в конце игры, в том количестве, которое здесь написано. А логика здесь простая. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 очков. То есть чем дальше жрица пробежит, тем больше победных очков она вам принесет, если располагается возле костра. Но к этому моменту мы с вами еще вернемся. А пока давайте поговорим еще немного о кораблях. Итак, если мы приплыли к жрице, мы забираем ее к себе, потратив 1 жетон жрицы. А вот если мы приплыли на какой-нибудь остров, мы можем взять задание, то есть жетон, который здесь расположен. Но для этого нужно выполнить несколько условий. Во-первых, вы должны отдать 1 жетон задания, если вы забираете первое задание отсюда, и на его место вы будете располагать вот такие жетончики. Если здесь уже имеется ваш жетон, то чтобы взять это задание, вам потребуется заплатить уже 2 жетона задания. Ну и так далее. Если уже у вас было 2 вот такие постройки, то для того, чтобы забрать 3-й, вам нужно потратить 3 жетона задания. Итак, это первое, что требуется, заплатить жетоны.
И второе – это заплатить ресурсы. Один из ресурсов расположен здесь, например, в нашем случае это цветочек, а второй расположен в области вашего планшета. У вас имеется 5 вот таких жетонов. Это те самые, которых мы располагаем вместо заданий. И на верхних из них нарисованы какие-либо ресурсы. Трава, ракушка. Так вот, чтобы взять жетон заданий, нам нужно заплатить еще один из этих ресурсов. Так, например, мы можем заплатить травку, берем этот жетон и располагаем его сюда. Значит, еще раз, чтобы взять вот это задание, в нашем случае, мы должны дать один жетон задания и потратить один цветочек и одну травку. После чего жетон забираем себе, а сюда вот эту штуку располагаем здесь. Сам жетон задания мы располагаем на любую пустую ячейку на нашем личном планшете. Но при этом обратите внимание, что заданий здесь разных цветов, и желательно их располагать так, чтобы они совпадали по цвету с путем. Это принесет вам больше победных очков. Вот, собственно, это все жетоны действий, которые вы можете сделать. Взять карту гнома, путь, великий костер, где мы можем взять портал, и движение корабля. В зависимости от того, куда он приплывает, мы либо берем задание, либо берем жрицу. Также последние жетоны можно потратить для того, чтобы двигать жриц на нашем личном планшете по пути вперед, либо через портал к уже костру, который у вас имеется. Итак, мы с вами разобрали 2 действия. Первое – это расположить жетон судьбы и получить жетоны действий, а второе – это потратить жетоны действий и выполнить какое-то из действий. И, наконец, вам возможен еще 3-й вариант действия – это выполнить задание. Если у вас на личном планшете имеется задание, которое вы выполняете, например, в этом случае нужно иметь в личном запасе 4 золота. Вы можете потратить действие на то, чтобы заявить, что вы выполняете это задание, переворачиваете жетон, и он у вас превращается в костер. Теперь к нему может шагнуть жрица, и кроме того, само по себе задание теперь уже приносит вам победные очки. Невыполненное, то есть лежащее этой стороной вверх задание, победных очков вам не принесет. Так вот, как только вы выполнили задание, вы берете послушника, который рядом с ним расположен, и ставите его на любое свободное место возле великого костра и выполняете действие, которое здесь написано. Здесь всегда на выбор либо одно победное очко, либо какое-то действие. Например, здесь вы можете взять еще один жетон судьбы и немедленно его выставить на личный планшет, получив жетоны. Либо можете подвинуть корабль на любое количество клеток и, соответственно, дальше сбросить жетон, задание, жрицы и что-то взять. Либо можете забрать жрицу с любого острова. Либо взять карту гнома, не платя за это никаких ресурсов и жетонов. Либо подвинуть костер на любое место. Продвинуть жрицу так далеко, как хотите. Взять любой путь. Ну а здесь просто взять один джокерный жетон и 2 золота. При этом учитывайте, что второго послушника этого же цвета сюда же поставить нельзя. То есть какое-то бонусное действие вы, скорее всего, выполните только один раз за всю игру. За некоторым исключением, о котором я вам сейчас и расскажу. Помимо того, что игрок выполняет свой ход одной из основных действий, о которых мы поговорили выше, еще игроку доступно одно бонусное действие – это расположить нейтрального послушника, если игрок выполнил нейтральное задание. Всего есть 5 нейтральных заданий. Это иметь 5 жриц, 6 гномов, 7 путей, 7 порталов и иметь 7 заданий либо костров. За это в конце игры вы получите победные очки. Кроме того, если вы первым выполнили это задание, то вы берете нейтрального послушника и можете его поставить еще раз на любое место и выполнить действие. Об этом я говорила чуть выше. И учтите, так как послушник нейтральный, то вы можете поставить его даже к своему послушнику и еще раз выполнить это действие.
Другие игроки могут выполнить это нейтральное задание и заработать победные очки, но право выставить нейтрального послушника получает только первый, кто выполнил это задание. Таким образом, игроки совершают действия по очереди, пока у нас не заработает триггер окончания игры, а его знаменует количество жрецов, которые будут располагаться возле Великого Костра. Так, например, при игре вдвоем, как только возле него столпится 7 жрецов, причем все равно каких цветов и каких игроков, может быть даже нейтральные жрецы, сразу же начинается обратный отчет игры, и до конца вам остается ровно 5 раундов. Для этого вы берете специальную стопку с цифрами от 5 до 1 или от 1 до 5 и располагаете на планшете первого игрока. Как только наступает ход первого игрока, он берет верхний жетон и передает его следующему игроку. И так по часовой стрелке. Как только этот жетон должен вернуться снова к первому игроку, он сбрасывается. И таким образом мы отсчитываем 5 раундов. Как только они завершаются, подходит к концу и сама игра. Наконец-таки игра подходит к концу, и мы можем подсчитать победные очки. Некоторые из них вы могли получить в течение игры, например, получая старейшин, гномов, либо небольшое количество, зарабатывая, выставляя жрецов возле костра. Но ощутимо большую часть победных очков вы получите именно в конце игры. Давайте же посмотрим, за что они здесь даются. Итак, первое, за что мы получаем победные очки, это наши задания, то есть костры. Мы смотрим количество перевернутых жетонов, и столько очков мы с вами получаем. В нашем случае 2 выполненных задания приносят 9 победных очков. Далее, каждая жрица, которая дошла до костра, то есть через портал, перенеслась к уже выполненному заданию, приносит столько очков, сколько здесь написано. В нашем случае 4. После мы смотрим количество пар костер плюс портал. Каждая такая пара даст 2 победных очка. Ну, например, вот так. Это нам принесет 2 плюс 2, 4 очка. После чего мы смотрим цвета пути и костра. И если они совпадают, мы получаем по 2 очка за каждую такую пару. В нашем случае это 5-4 победных очка. После мы переносимся на игровое поле и смотрим, какие задания мы выполнили. Каждый из них принесет нам по 4 победных очка, кроме последнего. Если у нас на планшете будет 7 заданий, мы получим 4 очка. А вот если 7 костров, это даст нам целых 7 победных очков. После чего мы смотрим, сколько же жетонов судьбы у нас осталось непотраченными. Каждый из них дает 3 очка. И каждые 2 оставшихся ресурса либо жетона действий также принесут по 1 победному очку. Ну а дальше я вас ничем не удивлю. У кого больше победных очков, тот и станет победителем в этой игре. Ну что же, на мой вкус получилось весьма неплохое комплексное евро, где вы уделяете внимание буквально каждому аспекту игры, но все-таки отдаете предпочтение чему-то больше, нежели остальному, так как все в этой игре выполнить, ну, по крайней мере, у меня не получалось, хотя, может быть, это и возможно сделать. Так как игра, ну, здесь можно сказать, полностью отсутствует рандом, только что в картах мастеров, да, иногда, может быть, не знаешь, какая карта выйдет следующая, но в целом вся информация открыта на начало игры, у всех игроков все, что имеется на личном планшете, жетоны действий, ресурсы, это все открытая информация, и вы можете надолго планировать свой ход, либо смотреть на то, что в теории планирует ваш соперник, и как-то пытаться прерывать ему эти действия. При этом здесь нет такого копошение в личном планшете, где вы вообще не смотрите на то, что происходит у другого игрока. Иногда бывают такие узкие места, где реально плотное взаимодействие между игроками, как то, например, получение порталов возле костра, либо борьба за получение нужного задания с островов. Но это все индивидуально и все зависит, конечно же, от вашего стиля игры.
Если вам интересно посмотреть игру в деле, либо поподробнее познакомиться с правилами и оценить ее геймплей, то я вам предлагаю посмотреть уже следующее видео, где я сражусь с Томом. Так называется автома в этой игре. Правила там будут точно такие же, как при игре вдвоем, но с маленькими изменениями, но весьма незначительными. Но об этом я вам расскажу уже в следующем видео. Ну а на сегодня у меня все. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал, пишите комментарии обязательно, прям-таки под этим видео. Ну а с вами была Аня. Всем удачи. Пока-пока.